Всем привет, с вами Дерскли. Я вам покажу несколько смешных видео про женок, какие водить. Дальше видео. Я, я, я точно знаю, что дядька чей тетка водит, наверное, все-таки тетка. И мне нравится момент, когда подходит дядька. А может, у его машина? А не, я думаю, все это ее папа. В следующем видео, наверное, у этой тетки руки с одного места торчат. Ей просто не вставать. Она съела индвич, салат, бургер с маслом, бургер с, с курицей и... и запиваться тоннами колы. Первый, так. Она, наверное, даже в подверье без машины выйти не может. Сейчас. Так, и еще одно видео. Она просто очень занятый человек. Ей сегодня надо в гости, а она не успела не помыться, машину не почистить. То и вон в калюжу заехала. И сама чистая, и машина блестит от болота. И вона так все це... сделала, что як наче ей туда и надо. Наверное, на ее родичи от рыб пошли. Я понял. Все это видео просто смонтировано. На самом деле, это портал. И вона полетела в ад. И все выглядело вот так. Ладно, и всем спасибо за просмотр, за подписку и лайки. Если вы хотите, чтобы подобные видео еще выходили, подписывайся и ставь лайк.